ты должна купить? 7 баранок. Правильно. Иди по улице чинно, прилично. По сторонам не зевай и вывески не читай. Не будешь? Не буду. Беги.
плачь, девочка. А как же мне, бабушка, не плакать, когда со мной случилась беда? Знаю. Мама тебя послала в булочную за баранками и велела идти по улице чинно, прилично. А ты? А я шла чинно, прилично. Я так старалась. Да? Ну, хорошо. Так, значит, у тебя собака украла все баранки, так? А откуда вы знаете? Я все знаю, я ведь волшебница. А я думала, что вы пенсионерка. А я и есть пенсионерка. Ты разве не знала, что у нас все пенсионерки отчасти и волшебницы? А колдуни, они тоже пенсионерки? Конечно. Только все злые пенсионерки – колдуньи, а все добрые пенсионерки – волшебницы. Значит, вы добрые? А разве ты не заметила, какой у меня добрый нос? Заметила. О, ты уже не плачешь, а улыбаешься. Что же мне теперь делать, противная собака? Где же мне достать баранки? Ничего, Женечка, я тебе помогу. Я зову свою помощницу Тучку. Что изволишь приказать? Хочешь снега или града? Снега, града нам не надо. Ты цветочки поскорей теплым дождичком полей. Этот цветик-семицветик не простой, а волшебный. Он может сделать все, что ты пожелаешь. Для этого нужно оторвать один лепесток, подбросить его и сказать. Лети-лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Запомнила? Запомнила. Получай. Ой, кажется.
кажется, я заблудилась. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Или чтобы я с баранками очутилась дома. Натворила? Мама, Женька разбила твою любимую вазочку. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Вели, чтобы вазочка стала целой. А вот и неправдочки. Смотри, целенькая. А ты не ябедничай. Ябеда-корябеда, турецкий барабан. Кто на нем играет, тот рыжий таракан. Какая прелестная кукла. Это моя Матильдочка. У нее глазки закрываются и открываются. А ну, закрой глазки быстро. Она говорящая? Еще как говорящая. Дай подержать. Нет, не дам. Жада помада. Все равно не дам. Примите играть? Не принимаем. Ну и не надо, пожалеете. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Вели, чтоб все игрушки были у меня.
что вы играете? Ты что, не видишь? В космонавтов. Примите меня. Мы девчонок в космос не берем. Почему же? Потому что все девчонки трусишки. Я не трусишка. Ты, наверное, сам трусишка. Отойди, девочка, не вертись под ногами. Мы сейчас будем стартовать на Луну. Не видела я вашей Луны. Если захочу, буду не только на Луне, а где-нибудь подальше, на этой самой, как ее, на полярной звезде. Лети-лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг, лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтоб я с этим трусишкой оказалась на полярной звезде. Оказались на земле. Получайте обратно вашего трусишку. Ты что такой холодный? Ты куда пропал? Дай ему яблоко. На. Во. Когда-нибудь волшебный цветик, семицветик? Не видал. А что? Вот. Ой, было 7 лепестков, а остался всего один. 6 лепестков истратила никакого удовольствия. Надо этот последний лепесток поберечь. Давай с тобой дружить. А то мне одной скучно. Давай. Хочешь, поиграем в салки? Да нет, я не могу. Врачи говорят, что ничем не мог помочь. Это на всю жизнь. Жалко, я так люблю бегать. Девочка, дай покататься. Не дам. Не будь жадой. Все равно не дам. Ну и не надо.
надо. Захочу, так у меня сейчас же будут коньки. В тысячу раз лучше. Не веришь? Через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Ну, где же твои хваленые конечки? Послушай, мальчик, неужели тебя никто не может вылечить? Они говорят, что я неизлечим. Неизлечим? Какая ерунда. Лети-лети лепесток через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы мальчик был здоров. Беги!